Поглаживаем на дальнем, растираем, выжимаем, берем жирочек и ставливаем. То есть, тоже можно по линиям ходить, да, для удобства. Выжили. Делаем фаланги согнутых. Значит, бывает такое, что кожа растянута очень, но ну, бывает. Ситуации, То есть вы не сделаете, да. Вы смотрите, да, по ситуации. Тогда просто добавляете еще сюда сдавливание, да, но без фаланг согнутых. Бывает такое. Выжили. Можно ножнички тоже здесь сделать. Опять же похоже, смотрите. Ну, сбоку, да? Ну, вот мы делаем. А. Вот сейчас. Ну, помню, они классные. Не ну, вот. вот приперемию вообще великолепно после них. И можно выжать и, допустим, еще раз. Здесь можно, допустим, на пальчики. Аккуратненько, чтобы без синяков было. Здесь плотнее. Смотрите по, по тканям уже, по особенностям тел. Перешли сделали то же самое на противоположном.